Вітаю кожного, хто приєднався до нас у цей час з вами телепроект Європейський вимір. І сьогодні будемо говорити про освіту, а саме про навчальну програму європейської комісії під назвою «Етвінінг», «E яка започаткована з метою розвитку співпраці європейських шкіл і більше про суть програми та її зв'язок з Україною та, зокрема, з Одесою, поговоримо в студії з нашими гостями. Але після сюжету. Про проект і e твінінг можна сказати, що це потужний стимул для вивчення іноземних мов і покращення рівня використання it технологій Сьогодні це дуже популярно, тому, дізнавшись про можливість брати участь у такому змаганні, учні 10-ї школи з захопленням погодились. А якщо є прагнення, буде і результат. Реалізація програми і e та підтримка шкіл здійснюється європейською комісією та країнами учасницями Якщо казати про цей проект, не варто робити акцент тільки на ті переваги, які. Які дає цей проект учням з України йдеться про європейський союз, про причетність до нього українців в цілому можливо, ми думаємо вузько, але діємо ми широко. Судісковернюкельченітмекс і Twinning Плас це робочий простір в рамках східного партнерства Європейського Союзу. Україна вашла в проект і твінінг так давно, реально три года. І за це час ми спостерігаємо, як. Активність в этом проєкті ну, дала возможность тим учителям і школьникам, які в этом участвуют, ну, представлення общения з європейськими своїми друзьями і колегами. У ході своєї роботи учні Одеської 10 школи власноруч створили презентацію про свою школу, місто та країну. А також отримали нові знайомства та спілкування з іноземними друзями. Чи є в замку привиди? Наш проект, мы в нем участвовали, переписывались в электронном виде, общались по скайпу с Италией, Польшей, Чехией, Грецией, Францией, Румынией, Украиной. И вот в этом проекте наши 12 учащихся 9, 10 и 11 класса явились победителями европейского конкурса ⁇ Единственные в Украине ⁇ У свою чергу українські вчителі мають нагоду завести контакти з вчителями інших країн Європи. І твінінг пласт стає для них майданчиком для спілкування, обміну досвідом та інформацією, а також методиками навчання. Моя польська колега. Ми працювали в предыдущих проєктах вместе, І вот вона предложила таку ідею, вона показалася цікавою, і ми так назвали проєкт. Проект называется ⁇ Живет ли здесь привидение ⁇ Ребята это все решали и определяли сами. Они посещали эти замки, они искали легенды, они все это составляли, монтировали видео, делали показы средневековой одежды. В общем, достаточно много. Ганна Круптик, учениця 9 класу, в майбутньому бажає отримати спеціальність тісно пов'язану з іноземними мовами. Вона не тільки брала активну участь у роботі над проектом, а й вела його презентацію під час візиту до школи представників і «E твині, які приїхали до Одеси з Брюсселю і вручали нагороди нашим переможцям. До складу нагород увійшов чек сумою 50 євро. Ці гроші Ганна вирішила заощадити на подорож своєї мрії. «Мені дуже очі тому що дуже скучно вчити одну граматику на уроках. Хочеться, звісно, пообщаться з другими ребятами з інших стран. У нас є несколько там like, сайтів, на яких ми как бы, общаемся з ребятами з інших стран. Ми можемо з ними підтримувати контакт. А ще подібні проекти це чудова можливість реалізувати креативний підхід у навчанні і нагадати вчителям та учням, що навчатися і навчати не лише потрібно, але й цікаво. У нас в гостях Клер Морван, менеджер із зв'язків проєкту ЕТвінінг, «E Європейська комісія, Сергій Теплов, керівник програми ЕТвінінг «E Плюс Україна та Майя Селятіна, викладач загальноосвітньої школи номер 10 Одеса. До речі, Майя в нас викладач англійської мови, тому сьогодні вона буде ще й перекладачем. Я вас вітаю в нашій студії. І, клер, зокрема, я вітаю в Одесі, в нашому місті. І розпочати хочу з питання, що вас привело в Одесу? Одеса? Депрезентаскю от бротюту Одеса. What? What brought you to us? Um, I came here like, for the prize uh, event ceremony, who has been uh, uh, this year uh, awarded to Maya for the first time by a Ukrainian teacher, and uh, we were really glad that uh, the Brussels comes to Ukraine instead of Ukraine coming to Brussels. Она приехала сюда, чтобы вручить награду за победу в проектах, в школьных проектах программы и e тренинг, в частности, чтобы поздравить меня. Это первый визит, первая такая победа в Европе. Расскажите детальнее про эту европейскую программу. Как она народживалась, как ее поддерживала Европейская комиссия? details about this how it and how it Hi, uh, so my name is Claire Morvan, and I work for eTwinning, which is uh, the biggest community of teachers in Europe and even in the world. We have 300,000 teachers registered uh, on the platform. So it's a very safe platform, entirely funded by the European Commission. Uh, it's, it is also entirely safe. And at, um, so for three years now, <clears throat> we invited also a neighboring country to join the programme, eTwinning programme. So we had new countries such as Ukraine joining eTwinning. And uh, it, it is in this framework that I'm here because for the first year we had an Ukrainian teacher who won the main category uh, competition at the European level.

So Это программа направлена на то, чтобы позволить учителям предоставить им возможность работать вместе и сотрудничать, а также развиваться профессионально и в проектной деятельности. Сколько сейчас стран входит в программу? Сейчас 41 mm -hmm. страна. Yeah. Це дуже багато. Скажіть, що таке Етвінін плюс? Як проект з'явився в Україні? Взагалі? What is Plus? How did the project appear in Ukraine? so the idea from the european commission was really to extend uh, the etwinning program because it is successful and we felt also we, we receive a lot of demand from neighboring country but also from uh, member state country so the commission uh, agreed with some of the countries such as ukraine to join the, the program and uh, now it's really successful and ukraine is one of the best uh, students from the etwinning plus uh, program Еврокомиссия думала о том, что нужно расширять границы Евросоюза, расширять границы программы и количество стран участвующих, поэтому они подумали совместно со странами, членами Евросоюза, о том, что нужно предложить вступить вот в эту программу страны, которые не являются членами Евросоюза, такие как Украина. И сейчас Украина одна из успешных стран в этой программе. Расскажите про цей проект. Вы его учащёлёете, зараз, Сергей. Идея запуска проекта в Украине начала обсуждаться пять лет назад, и после двух лет обсуждений и подготовки три года назад мы предложили учителям украинских школ, у которых было желание включиться в этот проект. Сейчас в проекте участвует уже более 350 школ выполняется около 600 проектов. И э, наши и учителя, и наши дети, они очень активные, они очень успешные. А вообще основная идея проекта «Итвининг» e — это развивать у детей навыки, которые обычно они не получают в школе. Э, вообще проект «Итвининг» e появился в 2007 году одновременно с документом, в котором Евросоюз выделил 8 ключевых компетенций, которые необходимы для выпускника школы. И эти компетенции такие комплексные. И, соответственно, те проекты, которые выполняются в рамках программы и e они и нацелены не на развитие конкретных узких специальных знаний там, физики, химии, математики, иностранному языку, но скорее направлены на развитие у детей способностей совместно что-то делать, коммуницировать с людьми других стран. Поэтому вот мы активно занимаемся распространением программы этих еще и потому что для того, чтобы изменить страну, нужно изменить детей, потому что именно наши дети, они будут строить новую страну. Поэтому наши дети сейчас активно общаются со сверстниками из европейских стран, и для них понятие «быть в Европе» становится значительно более осязаемым, чем для нас взрослых. Что это даст Украине, как вы считаете? Я думаю, что Украине это дает возможность перескочить из той системы обучения, которая нам досталась в наследство, скажем так, от Советского Союза, в ту систему обучения, к которой Европа пришла путем длительных экспериментов. То есть мы имеем шанс как в Монголии, из феодализма перескочить в современную эпоху. То есть, по мне, это самый надежный способ сделать наших детей потенциальными гражданами Европы. Скажите, как до... Цього проекту вже долучилась Одеса. І чи це було поступово, кожне місто приєднувалося, чи одночасно запустили по всій Україні? Ну, знаєте, ми три години назад просто предложили всім регіонам можливість участвувати. Не всі почали, але в принципі ми розвиваємося. по Украине достаточно равномерно. И в Одессу я приехал из Ивано-Франковска, а до этого был в Черкасах. То есть э, Одесса в этом смысле ну, идет в том же русле, как и другие области. Последний раз я был в Одессе где-то год назад, и мне сегодня учителя <coughs> напомнили, что я <coughs> год назад выступал в школе и рассказывал о проекте «Ятвининг». И после Моего приезда выступления, очевидно, те учителя, которые там присутствовали, вот они знаете, почувствовали, что нужно делать. Потому что достаточно сложно приглашать людей туда не знаю куда. И чем больше мы ведем работы среди учителей, тем больше у нас получается новых активных учителей. Майя, расскажите, как ваша школа приедналась до проекта, и как вы решили взагали брать участь в чем? Эту программу поддерживает Министерство образования Украины. Они считают это очень серьезным и важным делом. И с подачи Министерства Украины и, собственно, с нашего отдела образования, мы получили о них небольшой буклет. Это было интересно, и мы попросили, чтобы, ну, в частности, я попросила, чтобы меня зарегистрировали в этой программе. Меня зарегистрировали, и вот с тех пор, в 2013 году это было, вот с тех пор я работаю в программе, работаю над проектами. Вот на вашем примере, как это все происходит? То есть, есть идея какая-то у учителя. Что да. он дальше делает? А дальше он э, ищет в э, программе Твининг. Это такая огромная сеть. Можно сравнить с Фейсбуком для учителей и для учащихся. Так вот, в этом Фейсбуке, так называемом, мы ищем партнеров, с которыми э, которым мы предлагаем идею. И если кому-то идея нравится, они ее поддерживают, и мы ее развиваем. Идея направлена прежде всего на то, чтобы да, дети сотрудничали, чтобы они учились каким-то жизненным навыкам. Мы э, посещали очень красивые места Украины и в Карпатах, и в Днепропетровске, в Ивано-Франко-Каменецк-Подольске, во Львове. Дети делали видео, они научились очень многим вещам, которых они, в общем-то, раньше не знали. Они фотографировали, они искали легенды, они придумывали сами какие-то истории. То есть, в общем-то, дети стали мотивированными, им стало интересно. Вот. И речь идет не только об, украинском языке, в общем-то о том, чтобы э, вообще было интересно в школе, интересно учиться. Так бывает. Чему перемог цей проект? Что сподобалось наибольше экспертам? И кто взагалі оценивал? Клэр, uh, in your opinion, uh, what do you think? Why did exactly this project uh, become the winner? So the European Commission is really, really um действительно очень трудно определить кто такой кто является победителем потому что очень большое количество uh, проектов очень большое количество участников so out of these five entries, uh, um, We will go like through it. So we have a European jury, uh, which is made by a pedagogical advisor and uh, educators in general. About uh, fifteen people will go through all the five countries five hundred entries. More than five hundred projects were proposed, and about fifteen people decided which ones to mm consider. -hmm. And then we have shortlisted certain number of projects, and we go through it together with the Central Support Service and the European Commission. Потом они определили уже ограниченное количество проектов и вместе с э, службой поддержки и с Еврокомиссией определялись насчет победителей then we have really like strict criteria to evaluate uh, the last uh, project and the criteria are for instance uh, to verify if the collaboration was really happening so it's not only one partner working on their own but really like working together uh, the involvement of pupils uh, the language used uh, the innovative part and uh, all in all uh, if there is a value in terms of pedagogy А затем были применены очень строгие критерии. Прежде всего, достаточно ли сотрудничали все участники проекта, сколько языков применялось, какие технологии применялись. То есть и, собственно, педагогический аспект рассматривался. Uh, so Maya won the middle age category, which is 11-15, for Is This Castle and Haunted. And the value that the project is uh, conveying was really uh, high level. The collaboration was great. And, um, and the pedagogy uh, methods used was really like uh, an added value for the project. Therefore, they win. Был очень высокий уровень сотрудничества, педагогический опыт, который был метод, который был использован, был действительно эффективен, и, в общем, то проект был очень высокого качества. Скажите, сколько одесских школ зараз за в тему проекте? Ну, я точно не могу сказать, потому что количество этих школ меняется. Я не знаю, сколько за последнюю неделю подключилось. Угу. Но тобто то есть постоянно шесть... 6... кто-то да, подключается. Да, я помню, шесть школ. Сейчас. А, чи є е, з Одеської області якісь вчителі, е, чи групи, команди, школи, які теж приєдналися до проєкту? Знаєте, цікаво, що якщо проаналізувати взагалі по Україні, то дуже багато вчителів з небольших сільських школ. Это, может быть, связано с тем, что, наверное, школы городские уже немножко балованные, у них и так есть очень много возможностей для развития, а для сельских школ это практически единственная возможность благодаря интернету общаться со сверстниками из других стран. Поэтому в Одесской области, естественно, точно так же, как и в самой Одессе, есть такие школы. В этом и ценность проекта, что для него география вообще не имеет никакого значения. Лишь бы был интернет. А поскольку интернет есть везде, то, естественно, все получается очень хорошо. Чи можете ж ви навести ще приклади якихось практичних цікавих проєктів, які є на території України? Ну, дуже багато різних. Ну, і які найбільш те... цікаві для вас? Мне они все нравятся. Вы знаете, это как не бывает любимых детей и нелюбимых детей. В каждом проекте есть какие-то свои отличительные черты. Вот Клэр сказала, что есть очень четкие точные критерии, согласно которым оцениваются проекты. И это критерии, я еще раз их повторю, инновационность. Совместная деятельность, чтобы не получалось, что все работают сами по себе эффективное использование языков, работа в команде, использование коммуникационных информационно-коммуникационных технологий. И каждый проект он делает упор на что-то свое. Мне, например, очень понравился в прошлом году проект, в котором дети из разных стран писали песню, причем потом ее исполняли, и каждая страна пела не на своем языке, а на чужом. Дети снимают совместные фильмы. Дети пишут совместные книги, в которых описывают э, какие-то достопримечательности. Дети делают целые кулинарные сборники, в которых делятся какими-то особенностями своей национальной кухни. Причем все это снимается на видео, и потом эти блюда готовятся и обмениваются. Дети описывают особенности погоды в своем регионе. Дети... Ну, то есть, знаете, это бесконечное количество. На самом деле, все зависит от того, насколько учитель, и вот тут вот Майя как-то так очень скромно о себе, так вообще скажите, ничего не это. говорит, да. <laughs> На самом-то деле, все дети талантливые. Вопрос в том, насколько учитель в состоянии их зажечь. Поэтому для меня, допустим, Программа ИТвининг e в Украине это программа, куда выходят самые одаренные, самые заинтересованные учителя. И с моей точки зрения, это как раз учителя нашего будущего. То есть мы, по сути, запустили программу, которая в себя начинает втягивать самых талантливых учителей. И это такой способ интересный. Благодаря сетевым технологиям мы просто людям предоставили возможность учителям, и они на этой территории реализуются. Вот это учителя будущего. И не будем скромничать. Дякую, тоді вчитель майбутнього. Розкажіть же нам, що вас вразило, які проекти вам особисто сподобались, ваших колег, наприклад, чи з інших країн, чи з нашої країни? Може, ви щось таке для себе побачили, що вас, вас досвідченого педагога вразило? Був проект австрійської учительниці. И они там действительно учились делать разные вещи. Они там готовили, стулья там сколачивали. То есть было забавно, да, то есть что дети умеют делать. И мне очень нравится проект, над которым мы сейчас работаем, который называется «И e твининг три», «Дерево и twinning три дерево и твининга Мы вместе учимся делать какие-то ну, потрясающие вещи. То есть, причем я не знаю, как, как это происходит, какой магии, каким волшебством дети умудряются в скайпе научить друг друга, да, как делать дерево, как там делать елку, звездочки, не знаю, что там, буговички, все, что ты хочешь. То есть а, меня потрясают мои ученики. Как можно приєднатися до вашей команды, зарегистрироваться, какими критериями мае Бути наделенный, цей выкладач, чи, возможно, проект, чтобы попасть до вас. У нас есть сайт украинский сайт, угу. поскольку на сайт Етвининга e попасть невозможно без входного пропуска, угу. то у нас есть сайт, который наша команда украинская сделала. Это etwinningplus.ru Куда можно зайти, и там есть все контакты, все координаты, к кому обращаться, потому что у нас есть команда людей, которые оказывают техническую поддержку, расскажут обо всех условиях. А критерий один – должен быть доступ к интернету, потому что все это делается в сетях. И чрезвычайно важно, вот как Клэр сегодня отметила, не просто зарегистрироваться там, а начать активно работать. И вот как раз сегодня, только что Клэр сказала, что… В Еврокомиссии оценили, что украинские учителя не только регистрируются, но тоже начинают очень активно работать. Поэтому критерий один – иметь интернет, подключиться, иметь желание что-то делать. Делать. Just do it. Что дает цей проект в масштабе планеты? Как вы считаете? Для детей, для учителей. Что это? Яка глобальная миссия у этого проекта? В марте месяце приезжала тоже команда, съемочная группа, которая снимала наших ребят, снимала нашу школу, и дети давали интервью. И не только я была потрясена, потому что я слушала, и когда мы уже общались с, со съемочной группой, оказалось, что они тоже, они сказали Майя, они что, учили ответы, mm -hmm. а, ну, практически все, если, если не все, сказали, что а, они почувствовали себя э, европейцами, частью Европы. То есть вот это самое важное, да. То есть э, мы действительно Европа это не не на не на Марсе, а гораздо ближе. То есть вот это вот э, почувствовать себя частью целого, да, и равноправной, равноценной частью целого. Мне кажется, что это очень важно для потом становления будущей личности, ну и вообще успешного человека. It is really to and to strengthen also uh, the reason why i mean we should teach our pupils is really like to open mind their uh, brain to make them critical thinker and to see the value of uh, collaborating together uh, well, to дать им возможность и подтолкнуть их к тому, чтобы они сотрудничали и сотрудничали плодотворно и успешно. Сергей, что еще добавить? Ну, трудно добавить, но идея та же самая. Мы все на самом-то деле жители одной и не очень большой планеты, во-первых. Во-вторых, мы европейцы. И наши дети значительно больше, больше европейцы, чем мы потому что я вспоминаю времена, когда выезд за границу представлялся нереальной проблемой. А сейчас можно даже не выезжая, можно общаться со своими сверстниками из разных стран и понимать, что те или иные твои предубеждения легко снимаются. Ты можешь изменить свое представление о других странах и понять, что... Якщо вони так живуть хорошо і цікаво, то чому б нам так не жить для мене це найголовніше. Дякую вам дуже, що завітали з цікавою темою. Я нагадаю нашим телеглядачам, що у нас в гостях були Клер Морван, менеджер зі зв'язків програми Твінінг «E Європейська комісія, Сергій Теплов, керівник програми Твінінг «E Плюс Україна, та Майя Селятина, викладач загальноосвітньої школи номер 10 Одеса. А я прощаюся з вами до наступних зустрічей у європейському вимірі.